have ways of blowing things up. Здорово, ребятушки, с вами Оладушки, тут у нас два тупарика, которые... And Hugo's condition gets worse with every second we spend here. Your mother is with him. Да, мать, его мать ему поможет. А тут крыс нет, тут все нормально. No rats? No, but they were here not long ago. Вижу. Look at these bodies. Fresh. They're close. Careful. Офигеть. Как они так обглодали, что он остался сидеть? Вон, опять огоньки зажигает. Ну, понятно. Oh. What is that? Rails in the walls. It looks like an elevator. Lucas. It could be a way out. What is Это слон. I read about this. It's an elephant. From Africa. Romans used them during circus games. Почему я ловлю звуковые глюки? Look at its teeth. This is surreal. Yes. There's enough bones around. Let's get out of here. Посмотрели на слона. Да хорош, блин. That smell. I know it. It's sulfur. It's a smithy. A crank. Let's see what it does. Crank. I'm going to need you. Sure. Wow. В другую сторону? Ну, давай в другую. Погоди. There's a counterweight. Yes. Let's move it all the way. Противовес, да? Может, мы его как-то отстрелим? Да, из прощи, ага. Погодите. Может быть... А, я тут даже стрелять не могу. Серьезно, мне тут дают лесенку. I smell meat. I trust you. I can't really see from here. It looks big enough to light the whole room. How do we set it on fire? I don't know. Saltpeter, sulfur, alcohol, whatever we can find. Fine. These rooms are open now. Maybe we'll find something. They're not. Я что, не докрутил? Ну, видимо, да, кстати. Да. Я не докрутил. Теперь, в самом деле, они открыты. Meatstock. We need a preservative agent, like... Alcohol. Maybe in that chest. Может быть, сейчас посмотрим. Let's try to keep these rats occupied first. Don't fall. Thank you, Lucas. Очень дельное замечание. Не упади. А, да, я думал, надо. А к... Ты сюда подойти не хочешь? Утырок. Может быть, в том сундуке. Как в тот? А, понял. Может, носками подкинуть.
We need to get rid of those rats first. Так. It's too dangerous with the rats down there. Ой, тупая. There's too many rats down there. It's too dangerous with the rats. Ну, мелькает же пробел-то твою за ногу, залезь. So, what's in it? Ничего. Alcohol bottles. Yes, that's good. Very good. Come back. Слезь! Да не по лестнице, просто спрыгни, ты тупая овца, пожалуйста, быстрее. Да вниз лезь, блин, как же бесит, давай скорее. Right. We need a second element. Then we'll craft an igniter. Там искры, там... Ой, блин, можно было бы просто туда зарядить бутылочку спиртяги, оно бы загорелось. Some spilled on these planks. The chest up there might contain more. Fresh sulfur would be perfect. Let's get up there. A crank. There's an elevator. You're doing all right? Having the time of my life. Да. Иди, держи. Of course. It won't stay. Can I help? Good idea. Lucas, that's your job. Naturally. Да залезь ты же, ты... Holding. We're losing time. Давай резче, пожалуйста. On your go. You can stop now. Of course. Тоже комбинации кнопок. Мне вообще насрать, он сюжетный персонаж, но ничего не случится. Эй, слезь. Good. We have so far. Как там накрафтить-то это можно так? Это не. It's one of the best bases for an ignifer. Highly reactive. Mix them together. Ignifer. I love that thing. It's a lifesaver. Done. Shoot it at those embers with your sling and, well, hope that it works. Так я не докину, да? Он сказал с помощью слинга. Иди ты, пожалуйста, нормально, чё ты крадёшься? Will be more than useful. Now, let's try to get that platform down. I think I've seen other cranks around. We'll have a look. Вон там. There are our cranks. Up there, under the arches. Yes. Да, давай лезь уже. Много трендишь. What now? Cages. They had other beasts in there. Whatever. Let's light this place up. Собираешься серьезно тратить все эти зажигалки сейчас? Wow. I can easily picture a crowd getting heated with wine while gladiators fight. Yes. Something's never changed. Так, подобрали. Горшочек нам не нужен. Подобрали еще ингредиентов. Хорошо, пойдем туда. Крэнк вон там находится. А, знаете что?
больше сделать не могу. Мне вон туда. There are still rats left. That clay pot you have. It could concentrate the effect of an ignifer and release it on impact. Go on, try. Let's hope it works. Так. It's done. Throw it to make a brief fire. It'll get us across, but we'll have to be quick. Now, yes, move. Да тебя две крысы съели, серьезно? Ай, вот эти условности, ну почему? Там можно еще взять этого лута. Отсюда, конечно, отсюда. Конечно же, отсюда. Ну, ну как еще что? Да слезь ты уже. Сначала там заберем. I can easily picture a crowd getting heated with wine while gladiators fight. Я сразу, а у меня сразу сохранились как бомбочки, да? Ну в принципе, если там просто дополнительный лут, то ладно, оно мне не надо, согласен. Можно просто пойти сейчас бомбануть. Чуть-чуть орешь истеричный. А, так, я могу еще их. Краткие инструкции, как ненавидеть игру. I think I've seen other cranks around. Так. We'll have a look. У нас есть 5. Как? Да, да спрыгнешь ты по-человечески или где? Как мне ее поменять? Погоди. Вот так. Чтобы не тратить горшочки. Ладно. Ладно. Еще раз перепроходим. Не тратим горшки. Горшки у нас только... Да пройди ты через слона уже. Блин, текстура просто отвратительная. Whatever. Шесть можно сделать. Окей. В общем, можно пойти туда, можно пойти сюда. Оп. There are still rats left. That clay pot you have. It could concentrate the effect of an ignifer and release it on impact. Go on, try. Let's hope it works. Раз. Yes, move. Два. That was a great idea. Pretty easy. You just need. Теперь мне нужно два горшка. All right, let's move this beast. Помощь не надо? That thing is too heavy. That's what the crank on the other side is for. You need two people. All right, you stay there. I'll go man that other one. I'll wait for your go. This is it, Amicia. Hopefully. If someone had told me we'd have our own circus games. If someone had told me the world was about to collapse again. Дай горшок.
Вот, вот не зря эти горшки валяются. Может, мне не понадобится, чтобы дойти. Раз. Два. To the crank. All right, Lucas, I'm there. Да-да-да, сейчас только серу подберу. Схватись, пожалуйста. Спасибо. It's working. I can't believe it. Thank the Lord. А можно, пожалуйста... Я просто не дожал в первый раз, отлично. How did we do this? With exceptional skills and resilience. Секрет в том, что вас спас исключительно сценарный бронежилет. Do you realize what that means? I do. But we've been through this before. You saw how they charged us. The way they move. They're faster, more agile, more intelligent. But we made it. Barely. Let's find Magister Verdun. With the Order by our side, we won't have to face this alone anymore. I really hope that you're right. Загадки такие себе. Они не то чтобы плохие, но очень-очень все туго, очень плохое. Ну, как бы именно по части геймплея вообще отвратительно, честно говоря. We got a bit closer now. A bit. But I'll take that. Блайтаун у нас идет так себе. I see no sign of those mercenaries. Опять звуковые глюки. Let's just hurry. This place actually seems pretty nice. Before the bite, yes. A vegetable garden. Oh, look at that. Hey, what are you doing here? Whoever planted it won't see it grow. Hugo will love it. I'll keep it there. Like засуну себе за ухо. Well, thank you. Let's keep going. I wonder how the Count of Provence hopes to deal with this mess. People seem to think he doesn't care much. His army rules for him. Which doesn't prevent those mercenaries from wandering around. And we thought the place was safe. Лутаем. Ножик, хорошо. Ножик помогает нам отбиться от одного хэви-солдата. Ну, который в шлеме и в полной броне. Они же полностью беспомощные, поэтому... Сундук, который я упустил? Или что это такое? В окно залезь. Ладно. Это что, просто место для лута было? Пойдем. Подойду к тому сундучку. Или что это? Да, это вроде сундук. Сделаю тогда еще вот этих зажигалочек. Нож, зажигалки. Горшков нету, горшки надо будет подобрать. We're getting really close to the tower. One last push. This thing is big. He has to be in there. It looks like the safest place anyway. Иди, пожалуйста. If the Order still has that power, maybe they could save Hugo. Понял. Это опять арена.
Блин, вот эти звуковые баги, я не знаю, ребят, попадут они на запись или нет, но я их слышу, меня очень сильно раздражает. Такие щелканье в ушах. Трава. Пойду-ка я в травку лучше. Там что-то блестит. Tell your men to stand ready to storm the tower. Didn't you hear? We have men missing. Something is going on here. Let's go get the alchemist and leave this bloody place. We wait for Arno. It's an order. All right, your call. He really is in the tower. And they'll storm it soon. Lucas, this is our last hope to save Hugo. Yes, we must get Magister Fudon out before their chief arrives. Come on. Нужно переключиться с зажигалки на камень. Не понял. Come on, come on, wait. Отмени. Oh, now I heard a crack. It's fine. It's just me. It's just you. Вон он. Хорошо. Горшочек я заберу. Я наверх никак к нему не заберусь. Почему же? Заберусь. Тут Лутецкий. Где-то вон там солдат ходит, да? We can't fail. Hugo's life depends on us. Это лучник. Лучников нельзя оставлять. Лучники, твари. Но он услышал, как она начала замахиваться. Хорошо, серу взяли. Того чувака отсюда можно снять. Сейчас он выйдет погулять. Раз, два, три, четыре, пять. Там вижу. Выйди на улицу, дружище. Ты же выходишь на улицу, я знаю. В окошко я его не прострелю, я не успею. Хотя было бы прикольно. Я не хочу на мелочь. Ясно, он не пойдет. Не хочу на мелочь тратить ножи. Ножи у нас пойдут только на хэвиков. Только те, которые в броне и всякое такое. Что-то можно как-то поджечь. Минус. Вон там чел ходит. Search the area. Не очень хорошо. Ясно, понятно. Да ты! Палку, палку, палку бери! Так, чуваков там сейчас жрать будут.
О, тебя можно было облутать, прикольно. В смысле, тут где-то чел за нами пошел? Как ты не попал-то в него? Отлично, отлично. Зашибезно просто. Нож все-таки пришлось потратить. С них лут падает какой-никакой. Черт с ним, он пошел проверять, меня это не касается. Вон там меня видят, да? Хорошо. Брось палку. Давай, наверное... с банками. А, не надо. Не надо банки. Дайте мне палку, я смогу пробраться с палкой. Че это я банки тратить буду на такое? По крайней мере, до первого я точно смогу пробраться. На втором тоже есть эти соломки. Оп. Свалите. Надо вот эту штуку поджечь. Отлично. Покусали за пятки, но живая, нормально. Где-нибудь ножик бы еще один раз добыть. Я понимаю, что эта штука очень редкая. Спирт. Я могу себе поджигать и прокладывать дальше дорогу, но... А вот тут хворост еще есть. Возьму еще одну палочку. Я ж могу там по темной области пробежать, меня не сожрут. Надеюсь, нет. Хотя тут можно вот горшочек. Хорошо. Нормально, чуваку, он там такой лазит, ему все хорошо в этой жизни. Мне туда. Так. Брось. Причем она бросает так, что палка в принципе просто исчезает.
Убил. Через стеночку. Нормально так. Вот это. Раз. Два. Ну, блин, а мне надо будет тут банку тратить, серьезно. Можно было и тут пройти. А, так. Раз, два. Есть. Нет, вот это. И вот это. Поздно, чувак. Мы уже в другой локации. Arrivederci. We're here. I think we're safe now. Неплохо, неплохо. Great. What's wrong? Vodanus and we're in here. We did it. Those last months on the road. After all that happened in Guihan. Hugo was always worried that it would start all over. Так все и началось по новой. But everything was so nice and quiet. Блин, погодите, они, по-моему, даже модельку-то из первой части не поменяли. У нее такие же ушибы на носу и все. То есть столько месяцев, а моделька не поменялась. Да. Да. And this new home that he likes is already dying. I'm not ready for this. Так это из-за него, если что. Could be ready for this. But soon we won't be alone in it anymore. We'll have the best alchemists by our side. Понятно, что вы там труп найдете и все. Good. Good. Now look. A real order lodge. Let's get this Magister Vodan to Hugo. Не знаю, не знаю. Стой, пацан. Так, у нас прошло сохранение, поэтому серию будем заканчивать. Спасибо, что были с нами. Всем удачи, добра, бобра. Всем ладушек. Всем покеда.